Сейчас будет темно, и ничего не видно. Лежится весь мир, а уж крысы! В
свою очередь. Они всегда там, где можно поживиться. Либо они, либо шакалы. Но сначала все-таки крысы. Боюсь, мадам, что вы ошибаетесь, мадам. Я сейчас же пойду и поставлю специальный капкан. Поехали на север! Эй, Майден, там я
нас ждали. И мальчик Миша. Верно? Миша, Мишенька, Мишутка. Мишутка? Михрютка! Остроумный мальчик! Ну а что, Михрюшечка? Раз ты такой остроумный, посиди-ка с нашей Машечкой. Дети, сидите здесь, пока мы елку приготовим. Взрослые, со мной! Шелкунчик!
Какой смешной! Моя родина! Зуб-то, как у настоящего крокодила! А по-моему, красавица! Глазастый! Глазастый! Зубастенький! А ну-ка, давайте сюда, ваши ребятки! Просто умрёт! Просто умрёт! Маменька! Деточка, а ты перестань!
Надень туфлю на ногу. Михрютка, все в порядке, перестань трястись. Щелкунчик действительно нервный, и обижать его не стоит. Ничего, ничего, я его еще и не так обижу. Я тебе обижу. Thank you.
Через
вот я как думал. Сибирский кедр — это косовая пальма. Что, не нравится? Так тебе же говори, иди отсюда. Вот иди. И пойду. И иди. И поторопись, пока крысы не пожаловали. Сам поторопись, на ваши крысы не гонятся. Мы не четко, но на свободе, как мы. Ага, я пошел. Подумаешь, храбрый нашелся. Сам с ними и бою, раз ты такой герой. Ничего, ничего. Как завопишь не своим голосом. На помощь, караул! Так я еще и подумаю. Тебе чего не Шандарах. А ты, Мишенька, шею свою тоже, а притолок? Шандарах.
Ничего, ничего. Я тебе еще и не так. Миша! Миша! Миша простыл! Да! Ну, простыл! Ничего, ничего, но погода все заживет. А туфельки мои случайно не у вас? Какие, какие, какие туфельки? А те самые туфельки, которые меня поцелили в голове, а тебя на шею, вот! Люди добрые, ты что это делаете? Мы с Мишей шли-шли, думали, мусор какой валяется, мы наклонились, мы подняли, а мы же еще и сами виноваты. Теперь-то вы видите? Теперь-то вы не верите, кто они такие? Кто? И кто же вы такие? Крысы! Вот вы кто! Те самые две! Позор! Да стыд-то какой! А ты сама дура! Сама! Пашка, работай мелья! Тихо, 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 тихо! Успокоились, все успокоились! Маша, девочка, говорит, длинная, она переутомилась, перевозбудилась, переволновалась. Немножко сошла с ума. Ничего не сошла. Сошла, сошла. Я... Тихо, тихо, тихо. А мы сейчас все успокоимся, успокоимся. Немножко отдохнем, уляжемся и поспим. Часик, два. Идите, идите, все будет хорошо. Эх, Маша, Маша, что же ты наделала? Ты же их страшно разозлила. Ох, натворят они беды, ох, натворят. Даже не знаю, что им делать. Сколько уже идет 38? Валентин, Валентин, да? На тебя вся надежда. Только одно! Нет! Только не это! Не надо! Нет! Иначе на моря, как на катушке, не видать! Ай, пониже
колдуньи, страшные грызуньи. Ко мне Хильда! Ко мне! Ко мне Матильда! Ко мне! Ко мне Изольда! Bye.
Недобрые! Ой, фруктовые! Эй, с копченым салом! И с перченым сыром! Найдите только маленький электрокоту! Ага, все остальные орехи, все! Редкие, но редкие! А сейчас сладкие, нюхта прекрасные! Но цветы нормальные! Продолжение.
что за дудочка такая? Ты хотя бы подскажи. Ну такая, за которой колдуньи бегали. А знаю я, но ее нету у меня. А где же она? А знаю я. Тише! Слышите? Там крысы! Слава Богу! Да я уже подумал, не весь что! Да я их духами закидаю! Не закидай! Там помимо тех еще три! И это какие-то страшные, ужасные ведьмы! Да твой вокруг говорил мастер Майя! Пожалуйста, дайте нам ручку, что такое, оставьте меня в покое. Но там же крысы. А я отказываюсь вас понимать. Но они
Бахор, Ряпов, а у тебя до сих пор ты одной? А это все потому? Потому что у тебя гораздо внимательнее, чем у меня. Но это несправедливо. Вот я принес тебе Ряпову. А тебе жалко для нас уже с паршивой деревней. Она не новая. Но это же винтаж. Я в зале играл старинную. Старинную? Но она даже не золотая. Но кто же дует золотых? Дует у золотых неприятный звук. Да? Да. Ладно. Тихо.
совсем забыли! У нас же есть изумительная, исключительная, волшебная, единственная елка! Да! Исключительная! Семь ударили часы, звонко, звонко. Дальше можно не считать с днём народом. Дальше надо поздравлять с Новым годом. Дискотеку!